Наш герой сюжету розпочав свій шлях ще у 2008 році, коли став охоронцем Чорнобильської АЕС, місце, яке добре знає ціну катастроф. Але найважчі випробування чекали його попереду. Два з половиною роки полону не зламали його. Після обміну 14 вересня цього року Дмитро повернувся додому і наразі проходить реабілітацію. Попри всі пережиті труднощі, він знову готовий служити нашій країні, нагадуючи нам про силу духу та міцність наших захисників. 24-го, когда зашли войска Российской Федерации на территорию атомной электростанции, они зашли со стороны Беларуси, то есть был кинут понтомный мост через реку, они зашли со стороны Беларуси. Я находился в этот момент с своими товарищами на дальнем КПП объекта укрытия мы находились, то есть сохраняли именно вход с КПП, да, то есть у нас уже было, то есть когда началось полномасштабное у нас уже пошло полностью массовое усиление, то есть пошли что-то заставки по 100, то есть все-все-все. Мы как раз находились, когда на дальнем КПП, полного вторжения мы не видели. То есть оно, получается, проходило не через нас, мы только слышали там гул тяжелой техники, видели, как летали самолеты, то есть слышали вертолеты, то есть полностью это их, именно, только слышали их передвижение. То есть можно сказать, что как бы что происходит мы на самом деле мы не знали то есть нас начальник караула давал команды то есть ребята ждите ждите команды то есть ждите команды то есть сами ничего не, не делайте ждите команды будет команда ждите то есть, держитесь будет все нормально вечером начальник караула нам позвонил уже на пост это было в районе 4 часов вечера он позвонил на пост, говорит, ребята, все, давайте в караул, говорит, приходите в караул, сдаете оружие, говорит, в оружие, говорит, говорит мы сдаемся. Забирали наши сумки и нас повезли на именно саму же станцию, на саму же ДСП, то есть так называемый АБК, это административный корпус, там было тоже помещение санпропускников, и именно на этом, в этом помещении санпропускников мы уже базировались. То есть у нас была половина находилась в бункере, а половину поместили именно в этих санпропускниках. И мы недели две находились в этом в этих пропускников, сам в этом, и потом нас уже опустили в бункер. И мы уже до 31 марта 2022 года. То есть мы находились в этом бункере. У нас связь была с родными, мобильная связь у нас была с родными, как по интернету, то есть мы могли, то есть у нас была возможность да, пообщаться, так же самая мобильная связь, до 9 марта. То есть 9 марта у нас полностью пропала мобильная связь с родными, то есть что произошло неизвестно, то есть как бы, ну, мобильная связь пропала. И мы созванивались, старались созваниваться по стационарному. То есть. Но опять же, скажем так, они к этому лояльно относились, что мы созванивались, но были очень недовольны. Как бы так, ну, были там такие даже нюансы, их не там, даже генерал там психовал там, и телефон вырывал там с резетки, чтобы мы не связывались. То есть, ну как, то есть он там верещал, там, они в плену, а тут связываются с родными, что-то такое, то есть, там, как вы себе там позволяете, там, ходил, там, руками махал, там, верещал по всей станции, то есть, Отношение было поначалу вообще лояльное, то есть этот весь месяц мы никак не, там, они нас, скажем так, не трогали, не было никаких там каких-то физических, физических отношений, каких-то там нам приняты, да, то есть там не каких-то там моральных мы себе, то есть, скажем так, спокойно несли свою службу, мы спокойно ходили, скажем так, в столовую, питались, как бы там у нас было, по-моему, двухразовое питание. На территорию Российской Федерации нас вывезли 31 марта 2022 года. Это началось в районе 9 утра, и нас начинают по 20 человек грузить в автозаке грузить нас в автозаке по два человека, то есть это нам завязывают глаза, руки в наручники за спину, то есть грузят нас в автозаке и в районе, наверное, 12 где-то часов дня, может часа, все 10 автозаков были загруз... заполнены и нас отправляют на территорию Беларуси. Как мы уже потом узнали, мы сначала приехали на территорию Беларуси, это был какой-то, не знаю, какой-то сарай, в который нас поместили. У нас начались сразу допрос, кто что. По нам началось делаться личное дело. И к нам, когда зашел человек, который был у нас, наш сглавка, к нам зашел, он с нами тоже в плену был. Он и сейчас находится там. И он заходит и говорит в камеру, говорит, мужики, говорят, нас вывозят в Россию. Нас вывозят в Россию, говорит, походу Брянская область. Говорит, куда конкретно, говорит, я говорит, не знаю. С 1 апреля 22 года по 13 мая 2023 года. Это мы были именно в этом в Велинской области. Был очень, ну, не сказал бы так, что сильно такой жестокий прием, да, то есть, как бы там сама приемка, как мы ее называли но приняли тоже недоброжелательно, то есть сразу же с первых же моментов давай кричи там Слава России, любишь ли ты там Россию, чей Крым, то есть такие вот вопросы, то есть были там да там, там плохо крикнул там или вообще не крикнул там получил скажем так по заслугам да, то есть там как бы уже то есть у меня даже, меня когда завели, я не знаю, как завели в какую-то комнату, же руки-то, наручники-то сняли, а глаза завязаны, нам же не видно, что за это. И, скажем так, я бомб принял ну, или лавочку или что-то такое, то есть меня так поставили на колени, и он так, получается, взял за голову так, головой об лавочку. То есть стой так. Нас разделили полностью, завели в комнату. Давай же там фоткать, что, кто, сдавай личные вещи, э, расписывайся, получай форму, забирай матрас, все. Э, заводят в комнату, ты полностью, голыша сидишь в этой комнате, заходит э, спецназовец, тебя забирает и ведет тебя уже по кабинетам, пошли там допросы, там помыться, побриться. То есть получить э, спецодежду, получить матрасы, чашки, ложки, то есть и уже конкретно потом, когда эти все процедуры прошли, тебя уже заводят в камеру. В Новозыбкове были очень паршивые условия питания, очень были условия паршивые питания, да, то есть э, бывало такое, что даже заходила просто вода, просто, допустим, там не суп, а просто вода, или там, допустим, утром там не молочная какая-то каша, а просто, вот, допустим, э, там молоко, скажем так, да, ну, понятное дело, что там будет не молоко там свежее какое-то, да, то <з> есть, <з lime> понятное дело, что там какой-то молочный там порошок, допустим, да, и он э, будет размешан с водой, то есть такого э -э, В Брянске, скажем так, того же самого даже количества хлеба было реально недостаточно, я вам ну, скажу так, допустим, в Брянске всегда хотелось есть вот очень сильно даже вот я по себе, даже за себя скажу, то есть мне, допустим, реально в Брянске мне всегда хотелось есть. То есть был большой разрыв, даже вот взять разрыв между ужином и завтраком, он был очень большой, очень-очень был большой. То есть у нас, допустим, ужин был в, там в 6 вечера, да, то есть, а завтрак был там в полседьмого. То есть вот этот промежуток, уже ты ложишься там 10 часов уже на шконку спать, и уже чувствуешь, как у тебя уже Желудок уже сосет, потому что просто того, что дали на ужин, допустим, тебе это просто продукта, ну, продукции не хватает. Вторая у меня была это Донская, Тульская область. Это уже именно конкретно была колония. Это мы в Брянске были в СИЗО, а в Тул у нас перевезли в Донское. Это уже была колония номер один. Скажем, в Туле э, они были еще менее доброжелательные, скажем, да. Э, ну, наверное, моя голова наверное, привыкла принимать какие-то там то лавочки, то это там, скажем так, я принял стену. То есть я когда нас вы... вытаскивали нас с автозаков, когда мы с автозаков выпрыгивали, да, мы упали на землю, нас сразу на землю мы на на коленях стояли. Они по фамилии нас вызывали, мы подходили, там стол был, какой-то сидел следак, мы представлялись там, кто мы, что мы, то есть и уже нас направляли именно в тот барак, где мы должны были содержаться. Да? И в этот момент, когда я забегал в барак, и там стоял синовец один, я успел его обижать. А уже когда забегал в коридорчик в барак, то есть я второго синовца не заметил, он просто меня так взял и просто в стену. И я головой просто проломил фанерную стену и дальше побежал себе. Камера была рассчитана на 14 человек, а сидело 24 человека. То есть и в камере уже были как и гражданские, как и другие подразделения, то есть были уже были и мобилизированы, то есть, то есть уже камера была сбита уже со всех. То есть, и знаете, я же говорю, там уже в Туле, ну именно в Донском, там никто не обращал внимания, кто ты. Там, там, не граждан, там ты, какой-то там, там, что ты Чернобыль охранял. Ты все, ты враг. То есть, они не обращали это внимания. Гражданские ты или ты там, национальная гвардия, или ты там, сбройные силы, там, да, там, то есть никто на это не обращал внимания. Там вот ты для них, вот, как они говорили, выдали нас нас хохлы, говорит, все, говорит. В Донском немножко питание, скажем так, ну, чуть-чуть улучшилось. Чуть-чуть было там питание немножко получше, там, в принципе, уже и с хлебом было немножко получше, и как-то так и порции были более так качественные, ну, немножко, скажем так, хватало. Да, вот, скажем так, от завтрака до обеда, от обеда до ужина, от ужина до завтрака, как бы так можно было так продержаться. Был один день, скажем так, когда мы гуляли по прогулочному дворику, да, и ходил сверху спецназовец и угостил нас конфетами. Да, мы были немножко это удивлены, конечно, и он дал там, у нас было 24 человека, и он нам дал 12 конфет. То есть, ну, и одну на двоих, скажем так. Это единственный день в плену, когда меня так вот это, он сильно сильно удивил, очень сильно удивил. То есть, я как бы так даже был удивлен, что, ну, как такое может быть. Честно сказать, я до своего плена, да, я никогда не задумывался, что э, я вообще попаду в такую, как бы, да, передрягу, там, как не мои товарищи. Я вообще никогда не задумывался там, ну, что плен сейчас в наше время, да, вот в современное время что такое возможно. Вообще никаких не было догадок, мы были вообще в плане обменов, именно в плане обменов, мы вообще были очень слепые, то есть мы ничего там не знали, как бы так особо, мы только могли, скажем так, как-то немножко догадываться по именно по отношению к нам. То есть вот, если где-то нас начинают прессовать, э, прессовать где-то начинает нас, значит что-то происходит. То есть и происходит в пользу не их. То есть где-то вот в нашу пользу происходит. Если где-то они немножко отпускаются, значит все идет в их не это. И 13 числа даже вообще, ну утром, скажем так, у нас пошел день как обычно, мы там, да, позавтракали, у нас была проверка, мы на проверке, скажем так, скажем так, по их мнению, у нас было плохое поведение, мы получили новых милюлей, нас погрузили в автобусы, сразу зашел в автобусе человек, говорит, их Говорит, значит так, говорит, ребята, говорит, не переживайте, говорит, вас сейчас покормят, говорит, все, говорит, нормально, дадут вам водички, все там, вот вам салфеточки там, мотис там, все это, вы едете на обмен. Когда привезли уже на территорию уже, скажем так, Беларуси, да, именно на приграничную вот эту зону с Украиной, и там мы уже развязали, нам и руки развязали, и уже разрешили глаза развязать, мы все же себя поснимали. И уже, скажем так, нас когда уже пере... на контрольную, скажем так, контрольную точку, когда нас привезли, мы уже вышли с ихних автобусов, нас обменяли, мы сели в свой автобус и поехали уже уже на родину. Честно сказать, я даже тогда не понял, что меня обменяли. Я вам больше скажу, я даже не верил, что это произошел обмен, что я нахожусь, да, вот сейчас я вижу родных, своих, да, вот когда уже конкретно эмоцию я уже когда вот конкретно уже знаете, когда уже приехал домой, когда вот, увидел брата, да, увидел уже маму, когда обнялись мы да вот потом когда я сына увидел жену увидел друзей увидел да когда мы вот уже обняли все я уже понял что я уже нахожусь дома то есть но все равно это все не верилось еще еще знаете так как бы эмоционально еще находился там нас привезли в Полтавскую область мы находились в санатории Полтавской области проходили там реабилитацию э, мы пробыли там месяц сейчас нас привезли то есть в черниговскую область то есть мы проходим здесь тоже реабилитацию то есть да как бы восстановление то есть э, работали что там что здесь э, врачи работают э, высшего класса у меня самые такие как бы проблемы это перелом носа то есть у меня да выбит нос и проблемы с ногами то есть в основном вот это вот колени, суставы и перелом носа. То есть, потому что мы в основном мы в основном стояли там целыми днями, то есть в Донском, в Тульской области. Службы я буду продолжать, это сто процентов, то есть это все будет зависеть или в этой воинской части, или где-то буду в другой воинской части проходить, то есть это будет зависеть уже после моей реабилитации, да, как позволит мне здоровье, дай бог позволит мне, если здоровье, продолжать мою службу, то есть я службу продолжать буду, потому что я как раз перед войной, э, скажем, да, перед этими всеми событиями, я подписал контракт на 10 лет, то есть уже так конкретно решил себя полностью отдать да, воинской службе, то есть как бы уже это, завершить, скажем так, свои военные свои шаги именно конкретным этим уже контрактом.